сделать, ешьте нельзя. Всем привет. Привет, ребята. Ага. Привет. Макс, привет. Как я увижу, что денежные средства поступают, я автоматически вам подключаю. Руслан, привет. Мгм. Привет всем. Всем привет, привет, ребята. Всем привет, да. Ребят, всем привет. Сейчас я тогда коротко расскажу, что у нас произошло. Вот. Потом вопросики на русском минут 10, а потом, а затем на английском. Окей? Так, ну все. Всех рад приветствовать. Значит, что у нас произошло? Так, ну что, ребят, мы работу ведем, провели презентацию. Максим, выключи микрофон, а там у кого включить, пожалуйста. Brown for skin color. Все получилось, да? Максим, ты меня слышишь? Все получилось? Да-да, я поодиночку выключаю, просто будут заходить, я буду выключать. Все, окей. Так, ну что, провели мы презентацию для компании Накель. В чате сделали об этом новость. Вот. Ну, надо отметить, что интерес проявлен. Ну, ребята, конечно же, хотят увидеть это в реальном объекте. Поэтому нужно, нам будет к этому идти. Как я и говорил ранее, науке уже все понятно, науке многое понятно, но реальному бизнесу нужно это будет показать в реальном объекте. И это на самом деле никакая не проблема. Впереди у нас Экспо Дубай 2020. Соответственно, мы будем там находиться, также проведем достаточно большое количество презентаций, определим земельный участок для застройки и подготовим проект и начнем его реализовывать. Так, ну что, ребят, также у нас, как вы помните, у нас идет патентование в большом количестве. Сейчас все эти заявки оплачены, а задолженностей по патентованию у нас сейчас нет никаких, и поэтому мы можем постепенно выходить на, значит, на научную проработку уже именно первого прототипа, то есть определить его габариты, определить его архитектуру и начать уже с точки зрения аэродинамики его прорабатывать, испытывать. И на эту тему мы сейчас ведем переговоры с, значит, с Институтом теплофизики имени Кутуладзе. Он находится в городе Новосибирске, в Академгородке, по улице Лаврентьева, дом 1. Так, в ближайшие 5 дней у нас состоится еще одна презентация для тоже очень крупного девелопера, который находится на территории Дубая. Также, друзья, мы запустили Telegram-бота, который уведомляет о всех поступающих инвестициях членов наблюдательного комитета нашего. Они представлены на сайте. Я напомню, что каждый может стать, значит, находиться в этом совете, да, наблюдательном комитете и также получать информацию объективную и достоверную о поступающих инвестициях и о статьях их расходования. Поэтому я приглашаю всех желающих с просьбой сделать заявку на сайте, найти ссылку на Telegram и, значит, Telegram-поддержку нашу и туда написать, что вы хотите стать членом наблюдательного совета. Так, значит. Ну и в результате, друзья, как только мы запустили этого бота, это произошло не так давно, заметно выросло доверие к проекту, и у нас инвестиции выросли в несколько раз, что не может не радовать и дает нам еще больше уверенности в том, что мы делаем все правильно. Так,
Сейчас. Ну что, друзья, также хочу вам сообщить новость по проекту «Город». Значит, мы получили уведомление о готовности выдать патент по странам ЕАПО, Евразийское агентство, Евразийское, по странам Евразии. В связи с чем, конечно же, у нас также будет изменена стоимость долей в проекте «Город». А новость об этом будет на сайте в ближайшие 2 дня. Так, я тут просто немножко читаю, да, подготовился к эфиру. Так. Ну и запускаем мы обновленную версию прототипа, тот, который у нас сейчас тестируется на сайте. Мы в ближайшие 60 дней планируем изготовить 5 или 8 штук. Поэтому, ребята, кто хочет, чтобы в вашем городе стоял этот самый рабочий прототип, также сообщите, пожалуйста, нам. И если у вас будет хорошее место, где его можно поставить, то есть это будет, если контентное место, то вполне мы можем вам, соответственно, доставить его по этому адресу, но нам нужно будет помочь с трансляцией, то есть договориться с интернет-провайдером и так далее. Мы эти, конечно же, работы будем оплачивать. Так, 10 июня мы планируем окончить изготовление обновленной версии макета проекта «Город-лес». Вот. Первая такая версия у нас находится в ТРЦ «Афимол», в городе Москва. Вот. Находится ориентир вам центральный фонтан на этаж ниже. Поэтому добро пожаловать для знакомства с первой версией. Ну а вторая версия у нас уже будет в скором времени. Мы ее планируем сразу же отправить сюда, в Дубай, без выставки для России. Так, также, друзья, у нас еще новости следующие. Компания Diva. На территории Diva это основной оператор по поставке электрической энергии на территории Дубай. Вот. И эта компания организует выставку. Это сентябрь месяц 2020 года. Мы находимся... Да, в рамках Экспо Дубай, да, мы находимся сейчас на стадии также подписания договора. Мы уже выбрали территорию на этой выставке и сейчас находимся на согласовании договора и на подписании. Так, что, ребят, еще также не забываем, что у нас на сайте всегда идет трансляция как из макетной мастерской, так и демонстрация рабочего прототипа. Поэтому не забывайте посещать сайт, наблюдать вот, и писать об этом впечатление на сайте. Ну и еще у нас была новость, значит, мы познакомились с девелопером крупным, вернее, он с нами познакомился посредством того, что он увидел макет в Москва-Сити, в Афимол. Вот, в его планах есть приобрести территорию, которая находится рядом, решение снести. Так вот, он заинтересовался нашей технологией, ему она понравилась. Вот, попросил у нас сделать проработку архитектурную этой территории. Мы только приступили к этой работе, представили ему концептуальный эскиз, минимальный, концепцию, да, минимальную. Но уже в новостях откуда-то появились картинки, которые мы на самом деле не изготавливали, не профессионально прорисованные. Вот. Кто-то, в общем, дорисовал нашу концепцию и уже выпустил новости о том, что в Москве может появиться вот такой проект «Город». В общем-то, и свои плюсы, и свои минусы, конечно, в этих вещах есть. Так. Ну что, ребят, давайте тогда теперь приступим к небольшому интервью ко всем, кто находится в нашей команде. И первый вопрос я хочу задать Максиму Первому. Максим, расскажи, у тебя сейчас какие новости, что получилось в последние 2 недели, какие планы на ближайшие 2 недели?
Ага, Денис, я с радостью выступлю. Можно, пожалуйста, сейчас Руслана отпустить, если к нему есть вопросы, у него есть важные дела, Да. а Да, потом... Руслан. Руслан, привет. Да-да-да, Можно хотя тебя? первый бы давай лучше я. Да-да-да. Слушай, я, кстати, все время, последние 2 недели тебя забывал покритиковать тебя. Зачем ты прошлый эфир с руки вел? Ты сейчас на стойке, я думаю, телефон поставил, надеюсь. Да нет, так и было, с ноутбук на коленях, я не знаю. Да-да-да. Ну так, вот всегда так плавает. Ну что, Руслан, рад тебя видеть. И, кстати, мы в мае месяце увидимся. Я надеюсь, ты этому рад, потому что я буду находиться в городе Новосибирске. Вот. Расскажи, пожалуйста, что за последние 2 недели удалось сделать и какие планы на ближайшие 2 недели. И с девелопером, который у нас по Москва-Сити, да, с территории рядом по Москва-Сити, вы случайно не обсуждали ситуацию тогда, когда там кто-то дорисовал эту картинку и уже опубликовал в средствах массовой информации? Расскажи, пожалуйста. Так, ну, планы и то, что сейчас, это, то есть, курирование, макет лес нового прототипа собирается достаточно быстро. Ну, половина есть именно без технической части. Вот, то есть можно и 10 за 2 месяца сделать, я думаю, при наличии деталей от токаря и прочее. Вот, по Москва-Сити, ну, он говорил, спрашивал только о том, что могу ли я кому-то показывать. Вот, на это я давал добро, что где-то кому-то с пояснением, что это эскизная сырая вариация. Вот. Потом мы обновим ему информацию. Вот. Но насчет каких-то искажений, скорее всего, это просто новостной портал Архи.ру что-то от себя добавил, потому что там свои архитекторы какие-то сидят. Вот. Сейчас делаем 4-й уровень проекта «Город» вот для территории Москва-Сити. Я вот сегодня почти закончил деталировку, ну, зданий, которые там будут стоять, то есть более там колонны сделал, адаптировал, то есть вариант, который к прототипу, адаптировал его под, ну, более визуально понятный, там перекрытие видно, остекление. Вика работает над там, пешеходными какими-то связями. Вот. Ну, в общем, по Москва-Сити процесс более лучше пошел, потому что другие вещи сделаны по типу как наш бурж, оригинальный бурж, прототипы и прочее. То есть вот сейчас эта задача основная. Мгм. Ну, хорошо. Ну, у тебя нечего добавить, да? Ну, практически нет. Да. Может быть, что-то не тебе для того, чтобы работа шла лучше, быстрее, какие-то вопросы, претензии, как обычно, пожелания. Да пока нет, только если заранее вот для прототипа заказывать какие-то детали у токаря и прочее оперативнее как-то. И тогда они Ну, это будут собираться. с Максимом вы договоритесь. Ну Мгм. что ж, хорошо. Ладно. Да. Может Всё быть, что-то тогда, пришлем Руслан. по Москва-Сити, там, скриншот. Мгм. Все. Спасибо. Всё. Все, пока. Максим? Да-да-да. Да. Друзья, рад вообще на самом деле всех видеть. Первый зум был такой слабенький, сейчас уже лиц поболее и с видео, и с Да. аватаркой. Сколько у нас участников? У нас сейчас 45 участников в комнате. Вау. Да, Новый рекорд. очень, очень радует. Друзья, ну, на самом деле и эмоций, и новостей вроде как много, особенно эмоций, потому что проект растет, команда растет, растет финансирование, соответственно, нужно и ускорить работу макетной мастерской, потому что очень много и городов, и стран, которые нуждаются в хороших прототипах. Люди смогли бы проводить более качественные презентации, им бы было это понятней. Вот. Поэтому мы сейчас работаем и над расширением пространства, чтобы сделать отдельно небольшую мастерскую, где будут изготавливаться исключительно прототипы. Вот, оставить в той мастерской, которая есть, изготовление проекта «Город-лес». Вот. То есть, подожди, ты сейчас говоришь, что расширяем площади, да? Ну, еще я ответа не услышал. Вот. Ответ от кого ждешь? От кого жду? От Татьяны Германовны жду ответ. То есть ты хочешь соседнее помещение забрать еще варианты? Ну да, очень хочу, конечно, это было бы намного проще, потому что даже тот самый какой-то инструмент, он нужен и там, и там.
Чтобы не Мгм. покупать его в 2 раза больше, его можно подняться, взять, использовать. Ну да, коммуникация, конечно, это удобнее. Все мы прекрасно помним, когда мы могли очно встречаться и куда более качественно решать вопросы. Да, согласен. Ага. Да. Так, что еще? Ну и, собственно, я думаю, все мы знаем, друзья, что сейчас очень много регистраций, верификаций на сайте и так далее. И у нас где-то по конкурсу кому-то не начислили вовремя, какая-то ошибка. Друзья, делаем все это впервые. Пока что специального функционала нету для этого, многое что делается вручную. Вот, поэтому всем чуть-чуть терпения, а кому что не начислили, все начислим. Очень много, да, регистрации, инвестиций, все это нужно обрабатывать, поэтому где-то и техподдержки, где-то колл-центру приходится тоже какие-то задачи распределять. Задач сейчас в проекте у всех очень много, но в то же время мы понемножку расширяем команду. Все это в один день не сделать, потому что новые люди, которые приходят, им нужно входить в курс дела по проекту, им нужно обучаться и, соответственно, нужно подбирать в команду специалистов, которые, ну, которые не будут просто так расходовать наше время, которые заинтересованы в проекте и готовы качественно выполнять свою работу. Вот. По планам у нас сейчас уже второй прототип, который в меньшем размере, уже собирается. Вот, все детали практически готовы, там ждем магниты, там, ну, такие моменты. По прилету Дениса в Новосибирск этот прототип уже будет 100% готов. Постараемся мы изготовить до этого времени 2 прототипа, ну, постараемся. Этого я пообещать не могу, но все же охота сделать так, чтобы мы могли собирать один прототип в 2 недели и отправить в Индию, отправить в Корею, отправить в Дубай, поставить во Владивостоке. Вот. Также я знаю, что я давно уже обещал полететь в Москву и сделать трансляцию с Афимола и еще некоторые там моменты выполнить. Но сейчас пока что большая потребность и здесь, потому что где-то какие-то моменты нужно координировать. Ну, ребят больше, не все уверены в некоторых действиях, а как лучше сделать так или так, Максим, и где-то нужно что-то координировать. Но на самом деле уже практически все готово, за исключением там некоторых зданий. Мы к Афимолу, в Афимоле к макету хотим сделать небольшие здания с ветроустановочкой, где человек мог бы подойти и сам увидеть, как это работает, убрать здания, поставить их, поставить аэродинамический щит, направить воздушный поток. Вот. Жду сейчас я эти материалы. Так-то в целом уже практически все закрыто. Чуть-чуть просто у нашего производителя деталей в Новосибирске весна пришла и таял снег, их залило водой. И они немножко нам отсрочили некоторые детали, но все это уже исправили, все стоит на свои места. Поэтому ну, какие-то форс-мажоры, нюансы, задержки есть, но в целом я вообще очень рад, потому что помню, что какой маленькой командой все начинали, а сейчас очень активная и интересная, важная работа ведется. Это на самом деле большой рост, как и опыт и для меня, и для компании, я думаю, для всех нас. Вот. Может, какие вопросы есть, можете Ну, задавать мне. хорошо, я понял, Максим. В Владивостоке у нас, когда думаешь, прототип окажется уже под веб-камерой? Ну, вот ты прилетишь, ты же один прототип заберешь? Ну, я могу хоть 2 забрать, да. Ну да, но если ты скажешь, отдавайте мне 2, то нам нужно изготовить 3. Хорошо. Если появится кто-то и скажет, если вы пришлете нам прототип сейчас в Индию, то мы зал большой соберем, то Да, вроде как в Индию нужнее, чем во Владивосток. Мы будем смотреть по ситуации, как только я, свободный я я прототип понял, Макс. появится, сразу. А из Кореи хотел еще человек приехать. Вы с ним на диалоге, он приедет, нет? Нет, он не приедет. Не приедет?
Скорее Не всего, не подружились с ним. приедет. Хотел, да, но потом какие-то вопросы задал. Но он как бы и по видео мне звонил, и он вроде как, ну, увидел, что все живые. Он просто хотел приехать и очно познакомиться, увидеть, что это все настоящее. Да, Но да, сейчас возможно. по видеозвонку, с помощью видеозвонка. Все, я понял, Максим. Там у нас еще кто-то из команды сегодня будет что-то рассказывать? Скажи мне, пожалуйста. Ага. Да, на самом деле Сергей у нас присутствует, если вопрос какой-то есть у тебя. Ну, смотри, как скажешь, вообще у нас еще нужно на английском провести. У нас сейчас вопросы есть какие-то в чате, нет? В чате на английском я вижу есть На английском, да? сообщения какие-то, да, вопросы или нет, сказать не могу. Ну все, я Я тогда... их контролирую, Макс. Там пока вопросов нет, на английском языке уже пообщаюсь. Ага. Все, тогда сейчас передаем слово Дмитрию, и он проведет этот Zoom на английском языке, если у нас на русском вопросики отсутствует. Можно один вопрос? Подскажите, пожалуйста. Нужно, есть конечно, сейчас, нужно. Есть сейчас в Афимоле выставка, макет Да. проекта «Город». А где Да, его там да, найти? Подскажите, как раз туда едем. Отлично. Татьяна, смотрите, торговый центр Афимол, Москва-Сити, находите центральный фонтан, и на этаж ниже установлен наш макет. Вот. Хорошо, Окей? благодарю. Поищем Да, сегодня. да, да. Да, вы там, если будете, может быть, сделайте видеоролик, отмечайте нашу группу «Ветер город», мы сделаем репост. Это будет интересно. Да. Хорошо, постараюсь. Все, спасибо тогда. Спасибо. Ребят, еще у кого? Добрый день. Добрый. Рада вас видеть. Я только Здравствуйте. зарегистрировалась, приобрела себе акции, живу в Одессе, в Украине. Да. Вся родня в России. Мгм. Очень хотелось бы, чтобы они тоже подключились, потому что очень понравилось. И я понимаю, что сейчас век изменился настолько в сторону человечества. И каждый должен понимать это. Мы все должны творить доброе и изменять мир к лучшему. И ваша вот эта установка настолько меня впечатлила, что я купила для пенсионера очень большой пакет. Думаю, ну, во-первых, это будет помощь в доброе дело, но, во-вторых, я, наверное, и внукам смогу поделиться потом, передать это все. Да, на самом деле это проект, эти два проекта, это самые главные дела в моей жизни, поэтому я буду работать и буду показывать, что мы делаем, и я уверен, что мы придем к хорошему результату. Вот. А вы, кстати, смотрите на сайте «За работой прототипа» в прямом эфире. Вы знаете, что там есть, да? У нас Нет, такой эфир. я Нет, да? картинку, ролик просмотрела, но вот я сейчас услышала, что в каких-то городах что-то есть. А в каких городах? Да. Сейчас есть рабочий прототип только в Новосибирске. Он только в Новосибирске, но есть план тиражировать эти макеты и в Владивостоке уже мы место нашли. Токио, да, и как можно больше количество городов. А на юге будет что-то, на юге России? Да, может быть, вполне, конечно. Вполне может быть. Смотрите, то есть я вот в начале эфира говорил, что если у вас есть на примете хорошее место, куда мы могли бы поставить этот самый рабочий прототип под веб-камеру, да, то вы нам, пожалуйста, об этом сообщите. У нас есть Telegram на сайте. Вы можете туда записать сообщение, что, ребят, смотрите, вот красивое место, это Одесса, это курорт. И, может быть, там еще и много людей могут его видеть, когда они проходят. И это очень, на самом деле, важно, потому что это прибавляет популярности проекту и облегчает. Одесса с удовольствием, но вы видите, отношения какие-то сейчас напряженные, и это никто не позволит. А в принципе, Одесса очень гостеприимный город, и люди здесь тоже такие же добрые. Да, на самом деле, я вообще разницы не вижу. Я тоже.
между людьми, которые Я живут в разных тоже, странах. Мы все из одного зернышка. я Ну, тоже договорились. однозначно. Ладно, все, Спасибо договорились. вам. Буду рад, если будете присутствовать на следующем эфире через 2 недели ровно. Будем рассказывать, что произошло за 2 недели. А где это можно узнавать? А мы сейчас сюда в чат скинем ссылку на чат Telegram, Да, и туда приходят все эти подробности новости. Хорошо? да, я бы тогда людей подтянула бы. Отлично. Спасибо. Все, И тогда вам дадим слово спасибо. другим Да, ребятам. до свидания. Да. До свидания. Так, ребят, ну что, еще есть у нас вопросики на русском? Если нет, то тогда я передаю слово Диме, и также я ему передам список для того, чтобы он мог... А, ты все запомнил, да? Дмитрий, пожалуйста, расскажите нашим друзьям англоговорящим о наших новостях. Ну, во-первых, я хочу наших русскоязычных друзей поблагодарить. Спасибо большое. Очень приятна такая поддержка. Сегодня там действительно было очень много людей. Были вопросы сейчас в чате, можно ли остаться на английский чат. Конечно, оставайтесь. Не думаю, что вы слышите что-то иное от того, что сказал Денис, но, может быть, будет интересно послушать на другом языке. Okay, guys, hello. Hello, everyone. It's a pleasure to see you here in Dubai and in the Zoom. Thank you so much for joining us. Now, every 2 weeks, we'll be having a Zoom. The first part of the Zoom is going to be in Russian. That is going to be guided by the founder, Denis Yaglin. And the second part will be in English. That will be guided by me. And it will be done in English. So let me give you an update what happened for the past week. First of all, we had 2 very important meetings for us, 2 major developers from Dubai. One of them is Nakhil. This is the developer that actually developed the Palm Jumeirah, the famous island, internationally famous island from the reclaimed land. And we got a pretty good and interesting feedback from their side. And following their recommendations, we're already in process with working with them and preparing the documentation that they require. Apart from that, as you know, the prices for the shares was increased because we received 2 patents, one patent from the South Africa and another one from the CIS countries. So we're moving forward very, very fast. Apart from that, we developed an absolutely new prototype of our model that you can see right now on the website. Now it's currently available in our office in Novosibirsk in Russia, but we're expecting to produce 3 to 8 more prototypes within the next 6 days, and we will be distributing them around the world. So if you have any idea where would you like to put this prototype in some prime location in your own country, in your own city, and you have good connections to arrange also a video so we can stream the video online on our website. So please let us know, coordinate and contact with our people so we can arrange the delivery to you. Obviously, the expenses on that will be covered from our side. Another point, we submitted the documents to participate in the exhibition with DEVA. DEVA is Dubai Electricity and Water Authority that is managing all the electricity in Dubai, and we're going to be part of their exhibition called WETEX. This is going to happen within Expo 2021. Another point of that is that this prototype that is produced right now, the prototype of Gorod Les logistic system, it will be delivered to Dubai as well, and it will not stay in Russia, and you will be able to see it in our exhibition in Expo 2021. Apart from that, we started negotiations with Dubai municipality for approving our technology. It's Dubai Authority of Innovations. So we're submitting all the documents to them, and we're expecting some feedback from their side. I'm not sure if I can tell you anything else that happened during this week. We're moving very smoothly. And to be honest with you, recently, when we integrated the chatbot for the supervisory committee, we can see more and more support because right now, all the investments became more transparent. So if you're willing to become the part of supervisory committee, then you can always
apply for it, and you can be also added to the chat bot, and you can check all the incoming investments from your side, from your participants, from other people worldwide. You can see also and enjoy and make sure that everything is transparent and everything is clear. I believe from my side, that's all the information that I had to tell you about. Now it's time for the questions. There are two ways of asking your question: either to raise hand and turn on your mic and ask it, or you can ask it in the chat, so we can read it and reply for you orally. Okay. Any questions, gentlemen? So I guess there are no questions right now from your side. Okay, so if you have any questions, you always know how to find me. You always can find me anytime, anywhere. So feel free to contact me anytime, and wherever I can help with, I will help you with. Okay, you have the contact details of our support team. Javier, I do understand that we have international investors, and unfortunately, we don't have so many different languages, but we will be adding more and more languages anyhow. So definitely we will be having Zooms in different languages at this stage. You have to stick to English language, unfortunately, because this is the only language international that we're using at this stage. Okay, if no one has any questions, then thank you so much for your time. It was a pleasure being with you, gentlemen and ladies. Hello, okay, just a second. Raj, regarding all the payment issues or something like that, please address it to the support team and they will help you. We are not able to help you with that via official Zoom. Sorry for that. Анастасия, спасибо большое. Да, я владею тоже испанским, изучал его, но, к сожалению, говорить на нем хорошо сейчас не могу, поэтому не готов дать презентацию на испанском языке. Я сказал, да, что we're expecting different languages to join us. Денис, у нас есть два вопроса. Первый вопрос, что в чате ветер один из участников задал о том, что подпись Дениса Тяглина недействительна, так как прошли ее сроки действительности. Поддержка ответила, что они над этим работают. Прокомментируйте, пожалуйста. Вадим, все верно. Мы сейчас работаем над этой ситуацией. Всех, у кого подпись не сработала, в скором времени получат обновленные ключи с рабочей подписью. Так, дальше тоже Вадим спрашивает, сейчас вы работаете через какие организации? У вас были зарегистрированы одна первая с уставом 31 миллион, вторая для резиденции Сколково, одна в Англии. На какой принимаете инвестиции? Заранее благодарю за ответ. Который с уставом 31 миллион. Вадим, на сегодняшний день мы принимаем инвестиции на компанию ИП Тяглин, индивидуальный предприниматель Тяглин. И в документы ставится тоже его подпись оттуда. Okay, guys, if you don't have any questions, если у нас нет больше вопросов, тогда я с вами прощаюсь. Спасибо вам большое и желаю хорошего дня. Всем пока. Thank you, sir. Nice speech. Thank you so much. Thank you. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Okay, bye. Bye. Bye, sir. До свидания. До свидания.